그리스도와 함께했던 아담과 하와가 사단과 마귀에게 당한 이유는 뭐냐? 말씀이 없었기 때문에. Адам с Евой, с которыми был Христос, почему поддались влиянию сатаны? Потому что у них не было слова. 하나님의 형상으로 창조된 아담과 하와에게 하나님이 선악을 알게 하는 나무의 열매 먹지 말라. 먹으면 너희가 반드시 죽으리라는 말씀을 주셨어요. Адаму с Евой, которые были сотворены по Божьему образу, Бог сказал, чтобы они не ели плоды с дерева познания добра и зла, потому что в день, когда вкусят, смертью умрут. 그리스도와 함께하는 이 아담과 하와에게 사단이 찾아온 것은 그 안에 말씀이 없음을 알고 찾아온 것입니다. А вот сатана пришел к Адаму с Евой, с которыми был Христос. А почему он пришел к ним? Потому что он знал, что у них нет слова. 아담과 하와는 그리스도와 함께하는데도 불구하고 사단이 물어본 질문에 대해서 변질된 대답을 합니다. И несмотря на то, что Адам с Евой были вместе со Христом, на вопрос сатаны они уже дали искаженный ответ. 하나님의 말씀에 먹지도 말고 만지지도 말라. И сказали, что Бог сказал, что не есть плодов и не прикасаться к ним. 그것을 먹으면 죽을까 하노라. Чтобы не умереть. 아담과 하와는 그리스도와 함께하는데도 불구하고 하나님의 말씀을 말씀 그대로 받은 것이 아니라 그 말씀을 자기 생각을 가지고 재해석을 했거든요. Получается, что несмотря на то, что Адам с Евой были вместе со Христом, в них не было слова, и поэтому они по-своему истолковали это слово и ответили сатане. 그래서 말씀을 변질하고 하나님 주신 말씀의 결과를 뒤틀어 버립니다. Но так как они исказили Божье слово, поэтому они отделились от Бога. 그것을 사단이 알고 찾아온 거예요. А вот сатана, он знал, что в них нет слова, и поэтому пришел к ним. 그래서 뱀을 이용한 사단과 마귀가 동산 중앙에 있는 모든 실과의 나무를 먹을 수 있느냐고 건드린 거예요. И поэтому вот сатана, дьявол в образе змея пришел к Адаму с Евой и начал спрашивать, все ли, со всех ли дерев вы можете есть плоды. 아담과 하와가 가지고 있는 말씀이 변질된 것을 알고 그리스도와 함께하는 것을 알고 사단은 찾아왔어요. Сатана знал, что Христос пребывает с Адамом, с Евой, что Адам с Евой исказили Божье Слово. 사단과 마귀는 그리스도의 권능 앞에 보잘것없는 존재들입니다. А перед силой Христа сила сатаны вообще никчемная сила. 그리스도의 권능 앞에 무릎 꿇고 박살나는 존재들입니다. А сатана — это такое творение, которое перед Христом преклоняется и сокрушается. 그런 사단과 마귀가 아담과 하와 앞에 나타난 거예요. И вот такой сатана, дьявол, явился перед Адамом с Евой. 아담과 하와 앞에 나타났다는 것은 그리스도 앞에 나타났다는 것입니다. То есть явился перед Христом. 사단과 마귀가 무엇을 알고 찾아왔느냐? А сатана, дьявол, пришел к ним, зная о чем? 하나님의 말씀이 변질되어 있으면 그리스도가 함께해도 그리스도의 권능이 나타나지 않는다는 사실을 사단과 마귀가 알고 찾아온 것입니다. А сатана, дьявол, знал, что когда слово искажено, что слово деградировано, тогда, несмотря на то, что Христос был с Адамом и Евой, они не придерживаются этого, и поэтому он пришел, зная об этом. 사단과 마귀가 아담과 하와를 건드릴 때 그리스도의 권능이
나타나지 않았습니다. И также он знал, что э, э, Божья сила тогда не будет проявляться. 결국 하나님의 말씀이 내 안에 살아있지 않으면 함께하는 그리스도의 권능은 나타나지 않는다는 것입니다. В конечном результате, если Божье Слово во мне не живое, тогда даже если Христос со мной, Божье действие, Божья сила не будет проявляться. 그래서 말씀이 살아있지 않고 변질된 말씀을 가지고 있으면 사단은 찾아와서 나를 정복하게 됩니다. И поэтому, если во мне будет не живое слово, а искаженное слово, тогда сатана постоянно будет приходить ко мне. 변질된 말씀을 갖게 되면 나를 위해서 하나님을 따르는 것이 아니라 다른 것을 따르게 돼요. А если во мне будет деградированное, искаженное слово, тогда я буду не за Богом следовать, а за чем-то другим. 문제가 일어났을 때 그 문제 속에 담겨진 하나님의 계획을 찾는 것이 아니라 다른 것을 찾고 다른 것을 따르게 됩니다. И тогда в проблемах я не буду искать уже Божий план, а буду искать что-то другое и буду следовать за другим. 하나님 계획과 무관한 쪽으로 가게 돼요. Это означает, что я не буду иметь отношения к Божьему плану. 그래서 사단의 공격 루트는 뭐냐? 말씀이 그 안에 변질되고 죽어 있으면 사단은 파고든다는 것입니다. Поэтому если слово будет мертвое, если оно не будет живым, будет искаженное, тогда сатана будет атаковать. 지금도 마찬가지예요. То же самое сейчас. 말씀이 없으면 사단은 반드시 찾아옵니다. Если в нас нет слова, сатана непременно придет 그리고 정복합니다. и будет завоевывать нас. 그렇기 때문에 우리는 오직 그리스도라는 그 답 속에서 하나님의 말씀이 내 안에 살아있도록 미션을 계속 가져야 돼요. И поэтому в ответе только Христос мы всегда должны держаться за миссию, чтобы Божье Слово было всегда живым внутри нас. 그래야 사단에게 당하지 않고 사단에게 승리하게 됩니다. Только в таком случае мы сможем победить сатану, не поддаваясь влиянию сатаны. 사단에게 승리할 수 있는 신분과 권세는 우리에게 주셨어요. Нам уже даны власть и статус, чтобы побеждать сатану. 그리스도로 말미암아 주셨는데 이 신분과 권세가 내 삶 속에 실질적으로 일어나고 내 삶 속에서 사실적으로 누리기 위해서는 하나님의 말씀이 내 안에 살아있어야 돼요. Христос уже нам даровал это, но для того, чтобы в реальности наслаждаться статусом и властью, нужно сделать так, чтобы Божье Слово было живым внутри нас. 말씀이 살아있는 상태 속에서 그리스도 이름을 부를 때 그리스도의 권능이 역사하셔서 사단과 마귀를 결박시키는 것입니다. А когда Слово живое будет внутри нас, тогда мы будем призывать имя Господне, и тогда Он будет давать нам силу, будет проявляться Его власть, и тогда сатана будет сокрушаться. 여러분들이 앞으로 신앙생활을 하면서 또는 앞으로 사역자가 돼서 또는 목회자가 돼서 양육할 때 말씀을 전할 때 여기에 대한 부분을 항상 생각하고 양육을 해야 됩니다. Поэтому я желаю, чтобы в будущей вашей жизни веры, когда вы будете служителями или пасторами, когда вы будете проводить воспитание и передавать слово, чтобы вы постоянно думали об этом. 그래서 예배가 그만큼 중요한 것입니다. Настолько важное значение имеет богослужение. 왜냐? 예배를 통해서 하나님은 말씀을 주시기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что именно через богослужение Бог дает слово. 그래서 매주 여러분들이 섬기는 교회에 말씀을
내 안에 담고 있어야 그리스도로 말미암아 승리하게 돼요. Поэтому, если вы будете на каждой неделе через кафедру вкладывать слово в свое сердце, тогда Христос будет жить внутри вас. 말씀이 없으면 그리스도와 함께하지만 내 생각 가지고 상황을 보게 돼요. Слово будет жить в вас. А если Слово не будет живое внутри вас, то даже если Христос будет вместе с вами, вы будете думать о другом 내 의지 가지고 살아가게 됩니다. и будете надеяться только на себя. 그래서 사단한테 계속 속는 인생을 살게 돼요. И тогда будете постоянно обманываться сатаной. 나와 여러분들에게 함께하는 그리스도는 절대 나를 떠나지 않습니다. А Христос, который пребывает внутри нас вместе с нами, никогда не отойдет и не отступит от нас. 그 그리스도 안에서 말씀 속에 내가 있을 때 승리하는 삶을 살게 되는 거예요. Поэтому, когда мы во Христе будем находиться в Слове, тогда мы будем побеждать. 요한복음 1장 12절에 보면 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨습니다. 라고 되어 있어요. От Иоанна 1:12 говорится о тем верующим, принявшим Иисуса Христа в свое сердце, дана власть быть Божьими чадами. 영접이라는 것이 뭐냐? 그 이름을 믿는 것입니다. А что такое принятие? Это вера в Его имя. 그 이름이 무엇입니까? А что значит Его имя? Это Иисус. 자, 이 영접이라는 것을 헬라어 언어로 보면 람바노라고 되어 있습니다. Если вы посмотрите, что значит слово принятие на греческом языке, здесь говорится, что это на греческом языке ламбана. 람바노란 의미는 혼신의 힘을 다하여 꼭 붙들고 내 것으로 취하는 것이 람바노예요. А вот это слово с греческого переводится «взяться всеми силами», приложить все усилия, чтобы сделать своим. 그래서 영접이라는 것은 내 마음을 다하여 힘을 다해서 그 이름을 믿고 입술로 고백할 때 올바른 영접이 되는 것입니다. Поэтому, когда мы будем всеми силами, всем разумением верить в Его имя, принимать Его как свое, вот тогда будет происходить правильное принятие. 영접할 때 성삼위 하나님이 임재하게 돼요. А когда происходит принятие, тогда триединый Бог сходит. 그리고 9가지가 내 안에 세팅되게 됩니다. И тогда 9 аспектов сеется во мне. 그렇게 됨으로써 삼전무한 역사가 일어나게 돼요. И тогда происходит Божье действие. 에베소 1장 3절을 한번 찾아 읽도록 하겠습니다. Давайте посмотрим к Ефесянам 1:3. 찾으셨으면 같이 읽도록 하겠습니다. Если нашли, давайте вместе прочитаем Ефесянам 1:3. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивший нас во Христе всяким духовным благословением в небесах. Аминь. 즉 영접할 때 성삼위 하나님이 내 안에 들어오게 돼요. А когда мы принимаем, тогда триединый Бог входит в наше сердце. 성삼위 하나님이 내 안에 임재하기 때문에 성부 하나님이 나의 플랫폼이 됩니다. А так как триединый Бог пребывает внутри нас, тогда Бог Отец становится платформой. 진리의 말씀으로 함께 하시고 그 말씀을 성취시키기 때문에 플랫폼이 돼요. А так как Он пребывает внутри нас словом истины и исполняет это слово, поэтому Бог Отец становится платформой. 성자 하나님께서는 나의 파수망대가 됩니다. А Бог Сын становится сторожевой башней. 내 인생의 흐름을 보고 구원의 복음으로
저주를 해결하기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что благой вестью разрешаются все проклятия. 그리스도께서는 24시 나를 지켜보고 계십니다. Христос 24 часа защищает нас. 그래서 죄에 빠질 때마다 다시 건져내세요. И поэтому, когда мы впадаем в грех, Он освобождает нас от греха. 성령 하나님께서는 나와 하나님 사이에 지속적으로 소통하도록 안테나 역할을 합니다. А Бог, Святой Дух, выполняет роль антенны для того, чтобы была постоянная связь, общение между мной и Богом. 성령의 감화 감동을 통하여서 하나님의 은혜에 감사하는 삶을 살게 만듭니다. А Святой Дух производит свое действие, дает нам впечатление, и поэтому мы начинаем благодарить Бога за спасение. 영적인 권능으로 나의 연약함을 도우십니다. Духовной силой Бог подкрепляет нас в наших слабостях. 그래서 나를 통하여서 하나님의 일을 이루어 나가십니다. И через нас Бог совершает свои дела. 그래서 영접하는 그 순간에 성삼위 하나님이 나와 함께 하시고 영원히 함께 하십니다. И поэтому, когда мы принимаем, тогда триединый Бог входит внутрь нас и пребывает в нас вовеки. 자, 영접하는 순간에 9가지가 세팅된다고 했습니다. А в момент принятия в нас устанавливается 9 установок. 로마서 8장 17절 한번 같이 찾아서 보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим к Римлянам 8:17. 로마서 8장 17절 К Римлянам 8:17 вместе прочитаем. 같이 읽겠습니다. Прочитаем вместе. 시작. А если дети, то и наследники, наследники Божии, сонаследники же Христу, если только с Ним страдаем, чтобы с Ним и прославиться. 고난도 함께 받아야 할 것이니라. 자, 영접하는 순간 하나님의 상속자가 됩니다. А в момент принятия мы становимся Божьими наследниками. 하나님의 상속자가 되기 때문에 남은 자가 되는 거예요. А так как мы становимся Божьими наследниками, мы становимся остатками. 그리스도로 말미암아 창세기 1장 27절 하나님의 형상이 회복된 자가 되는 것입니다. Бытие 1:27, благодаря Христу мы восстанавливаемся в Божьем образе. 하나님의 형상이 회복되었기 때문에 고린도전서 3장 16절 말씀처럼 내가 하나님의 성전이 돼요. А так как мы восстанавливаемся в Божьем образе, 1 Коринфянам 3:16, мы становимся Божьим храмом. 그래서 내 마음에 그리스도를 주인으로 섬기게 됩니다. И тогда мы начинаем служить Христу как своему хозяину. 베드로전서 3장 15절 말씀을 한번 찾아서 읽도록 하겠습니다. Давайте посмотрим 1 Петра 3:15. Первое Петра 3:15. Господа Бога светите в сердцах ваших, будьте всегда готовы всякому, требующему вас отчета в вашем уповании, дать ответ с кротостью и благоговением. Аминь. 내 안에 하나님의 성삼위 하나님이 함께 하신다는 사실을 인정하게 되면 그 그리스도가 나의 주인이 됩니다. Когда вы будете признавать то, что триединый Бог пребывает внутри вас, тогда Христос станет хозяином. 그럼 그리스도가 주인 되기 때문에 주인된 상태에 있기 때문에 역대하 7장 15절에 16절 말씀처럼 하나님의 마음이 하나님의 눈이 나와 함께하게 돼요. А так как Христос станет хозяином, тогда 2 Паралипоменон 7, 15, 16 говорится, что Божье сердце, Божьи глаза, то есть Божий взор будут обращены на вас.
그래서 하나님의 형상이 회복이 됐다는 것은 그리스도가 회복이 됐다는 것입니다. Постановление Божьего образа– это восстановление Христа в своей жизни. 그리고 창세기 2장 7절 하나님의 생기가 내 안에 들어와 생명이 됩니다. Бытие 2:7. Божье дыхание жизни входит в человека, и человек становится душой живою. 살아있는 영으로 치유되고 변화되기 때문에 성령의 인침을 받은 자가 됩니다. И так как это живой дух, поэтому происходит изменение и исцеление. Это означает, что происходит запечатление Святым Духом. 즉 성령 충만이 회복되는 것입니다. Это восстановление, переполнение Святым Духом. 그래서 성령 충만이 회복이 됐다는 것은 하나님의 영으로 충만케 됐다는 것은 디도서 3장 6절에 보면 그리스도로 인하여서 성령이 풍성하게 되는 것입니다. Так как восстанавливается переполнение Святым Духом, поэтому в послании к Титу 3:6 говорится о том, что переполнение Христом происходит. 이사야 11장 9절 여호와를 아는 지식으로 충만케 됩니다. Исайя 11:9 говорится, что мы переполняемся знаниями о Господе. 창세기 41장 38절 하나님의 영에 감동됩니다. Бытие 41:38 происходит запечатление Святым Духом. 창세기 2장 15절에서부터 15절에 보면 에덴의 축복을 주세요. Бытие 2:15-18 благословение Эдема. 에덴 동산에 두시고 참된 기쁨을 누리게 됩니다. Бог поместил человека в Эдемский сад для того, чтобы он наслаждался истинной радостью. 그래서 영접하는 순간에 에덴의 축복이 회복되기 때문에 하나님 나라가 회복되는 거예요. В момент принятия восстанавливается благословение Эдема. Это означает, что восстанавливается благословение Божьего Царства. 그래서 시편 48편 14절에 보면 이 하나님은 영원히 우리의 하나님이 되는 것입니다. Псалтырь 47:15 говорится, что Бог становится нашим вечным Богом. 로마서 8장 14절 말씀처럼 하나님의 영으로 우리를 인도하십니다. И дальше в послании к римлянам 8:14 говорится о том, что Бог ведет Святым Духом. 시편 18편 32절 말씀처럼 하나님께 내게 띠를 띄우시고 완전한 길로 인도하십니다. Псалтырь 17:33 говорится, что Бог очищает нас от всего и делает нас совершенными. 그래서 영접하는 순간에 세 가지 생명이 살아나게 돼요. Поэтому в момент принятия происходит оживотворение. 세 가지 생명으로 살아난다는 것은 그리스도가 회복이 되는 것이고 성령 충만이 회복되는 것이고 하나님 나라가 회복되는 것입니다. Сейчас слышно? 집에서 전기 나갔어요. 지금 인터넷이 안 돼요. 인터넷이 안 된다고? 네. 예, 목사님, 지금 우리 따녀 집에 전기가 나가서 인터넷이 안 되니까 지금 핸드폰으로 다시 하고 있거든요. 죄송합니다. 네. 좀 부탁드리겠습니다. 알겠습니다. Давайте продолжим. 자, 시작하시면 될 것 같습니다. 영접하는 순간 성삼위 하나님이 함께 하시고 9가지가 세팅된다고 했습니다. В момент принятия происходит установление 9 установок. 9가지 세팅된 중에서 첫 번째 세 가지가 뭐냐? 3생명이 세팅이 돼요. Первые 3 – это то, что в нас устанавливается 3 жизни. 3생명이 세팅이 됐다는 건 그리스도가 세팅이 된다는 것이고 성령 충만이 세팅이 된다는 것이고 하나님의 Что 나라가 это значит?
즉 Христос, 사도행전 Божье Царство. 사도행전 1장 1절 3절 8절이 세팅이 된다는 것입니다. И Святой Дух. То есть это происходит установка Деяния 1.1, 1.3, 1.8. 그래서 삼생명이 세팅이 된 자는 남은 자가 되는 거예요. А тот человек, в котором есть эти три установки, это остаток. 두 번째, 삼초월이 세팅이 됩니다. А дальше это установка трех превосходств. 삼초월은 보호자의 축복이 세팅이 되는 것입니다. А три превосходства — это установка благословения престола. 시공간을 초월하는 역사가 일어나요. И тогда происходит действие, которое превосходит время и пространство. 237을 살리는 빛을 누리게 됩니다. И тогда начинает светить свет на 237 стран. 요한복음 11장 25절에서 27절을 한번 읽어보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Евангелие от Иоанна 11, 25, 27. От Иоанна 11, 25, 27. Иисус сказал ей: «Я есть воскресение и жизнь, верующий в Меня, если умрет, оживет, и всякий, живущий и верующий в Меня, не умрет вовек. Веришь ли всему?» Она говорит ему: «Так, Господи, я верую, что Ты Христос, Сын Божий, грядущий в мир». 보호자의 축복이 우리 안에 임하게 돼요. Благословение престола сходит внутрь нас. 보호자의 축복이 임하게 되는 것은 선지자 그리스도로 말미암아 하나님과 생명 언약이 체결되는 것입니다. А что это значит? То, что через Христа Бог дает нам завет жизни. 그래서 고린도후서 5장 18절 말씀처럼 그리스도로 하나님과 화목해 되는 것입니다. 2 Коринфянам 5:18 говорится о том, что мы примиряемся с Богом и со Христом. 에베소서 2장 12절부터 16절까지 한번 읽도록 하겠습니다. К Ефесянам 2, 12, 16 вместе прочитаем. Что вы были в то время без Христа, отчуждены от общества израильского, чужды заветов обетования, не имели надежды и были безбожники в мире. А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Христовой, ибо Он есть мир наш, соделавший из обоих одно и разрушивший стоявшую посреди преграду, упразднив вражду плотью Своею, а закон заповедей учением, дабы из двух создать в себе самом одного нового человека, устрояя мир, и в одном теле примирить обоих с Богом посредством креста, убив вражду на нем». 그리스도 밖에 있었던 상태에 하나님과 원수된 것. Когда мы были противниками Богу, 이것들을 해결한 제사장 그리스도가 내 안에 체결되는 것입니다. а Христос стал священником, который решил эту проблему. 사단이 가져다 주는 12가지 문제가 해결되는 것입니다. Это значит, что Он решил 12 проблем сатаны. 그래서 종의 영이 양자의 영으로 바뀌어지는 거예요. И поэтому мы приняли духа усыновления. 그리고 왕이신 그리스도가 함께 하시기 때문에 영원히 자녀된 권세를 갖게 됩니다. Христос, как царь, пребывает вместе с нами и дает свою власть. 그래서 고린도전서 15장 57절에 보면 우리는 그리스도로 말미암아 승리하는 자로 되어 있습니다.
А поэтому 1 Коринфянам 15:57 говорится, что благодаря Христу мы являемся победителями. 우리가 세상 속에서 승리하는 것은 다른 방법 가지고는 안 됩니다. А в этом мире мы не должны побеждать другими методами, 그리스도로만 승리하게 돼요. а только благодаря Христу мы можем победить. 왕이신 그리스도가 우리가 함께하기 때문에 로마서 5장 17절처럼 생명 안에서 우리가 왕 노릇하게 됩니다. А Христос, Царь, пребывает вместе с нами, к Римлянам 5:17. Поэтому говорится о том, что Христос царствует. 요한계시록 20장 6절 말씀을 보면 그리스도와 함께 우리가 왕 노릇한다라고 기록되어 있습니다. И также об этом говорится в Откровении 26. 또한 요한일서 5장 18절 말씀처럼 우리를 그 어떠한 흑암도 만지지도 못하게 만들 것이다. 1 Иоанна 5:18 говорится, что никакая тьма не может атаковать нас. 이런 권세가 우리에게 세팅되는 것입니다. Устанавливается в нас такая сила, такая власть. 시공간을 초월하는 하나님의 역사가 우리 안에 담기는 것입니다. Это значит, что в нас происходит действие Бога, которое превосходит время и пространство. 요한복음 16장 24절에 보면 너희가 지금까지 내 이름을 구하지 않아서 이제 구하라 그리하면 받으리라고 말씀하고 있어요. А от Иоанна 16:24 до ныне вы ничего не просили, просите. 하나님께서는 시공간을 초월하여 역사하시는 하나님이시기 때문에 그 이름을 가지고 구하면 됩니다. Бог превосходит время и пространство, поэтому достаточно взяться за Его имя и просить. 요한복음 14장 14절에 보면 너희가 내 이름으로 무엇인지 구하라 그러면 내가 그것을 이행하리라고 말씀하고 있습니다. От Иоанна 14:14, если что попросите во имя Мое, я то сделаю. 그리스도 이름을 사용할 수 있는 자격이 우리에게 주어졌다는 겁니다. Нам дано право использовать имя Христа. 시편 103편 20절에서 22절에 보면 왕권을 하늘에 두시고 만유를 다스린다라고 기록되어 있습니다. Псалтырь 102, 20-22 говорится о царской власти. 하나님의 말씀을 이루고 하나님의 뜻을 이루기 위해서 하나님께서는 주의 천군과 천사를 파송하셔서 성취하신다고 말씀하고 있어요. Здесь говорится о том, что Бог отправляет своих ангелов для того, чтобы свершалась Божья воля и Божьи дела. 하나님은 무소부지하십니다. Бог — это создание, которое находится везде. 장소에 구애받지 않고 어디에 하나 존재하고 계세요. То есть это означает, что Бог не находится в пределах определенного какого-то места, Он вездесущий. 예, 하나님은 창세기 1장 1절처럼 태초에 천지를 창조하시니라 말씀처럼 시간과 공간의 창조자십니다. Бытие 1:1 вначале Бог сотворил небо и сушу, небо и землю. Это означает, что время и пространство тоже сотворил Бог. 그래서 시간과 공간의 제약을 받지 않으십니다. И поэтому Он сам не ограничивается ни временем, ни пространством. 그래서 동시에 모든 곳에 존재하시는 하나님이십니다. Одновременно Он пребывает на всех местах, Он вездесущий. 이 시공간을 초월하는 하나님께서 나와 함께 하시고 그 그리스도 이름을 가지고 있을 때 기도응답하시는 역사를 우리에게 주시는 거예요. Бог превосходит время и пространство, Он пребывает вместе со мной, и через Христа Он дает ответы на молитвы. 창조의 능력과 생명의 빛을 받아 그것을 누리는 자가 되는 것입니다. Поэтому мы наслаждаемся силой сотворения. 237을 살리는 빛의
응답을 받게 돼요. и светом жизни. И получаем ответ света в 237 странах. 고린도 후서 5장 17절 보면 이전 것은 우리에게 지나갔습니다. 2 Коринфянам 5:17 говорится, что древнее прошло. 새로운 피조물이 되었습니다. Мы стали новыми творениями. 그래서 우리 안에 있는 영적 DNA는 재창조된 거예요. Духовная ДНК, которая есть внутри нас, воссоздалась. 신명기 8장 14절을 한번 찾아읽도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Второзаконие 8:14. 신명기 8장 14절. Второзаконие 8:14. То смотри, чтобы не надмилось сердце твое, и не забыл ты Господа Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Аминь. 마음이 교만한 그 상태에 있는 DNA가 새롭게 재창조돼서 어떻게 변화가 되느냐. 역대하 31장 21절을 보도록 하겠습니다. А когда сердце человека набивается, когда он забывает Господа, тогда что происходит с духовным ДНК? Об этом говорится во 2 Паралипоменон 31:21. 하나님을 한 마음으로 섬기게 된다고 말씀하고 있습니다. Здесь говорится о том, что человек во всем, что он предпринимал на служение Дому Божию для соблюдения закона и заповедей, помышляя о Боге своем, действовал от всего сердца своего, имел успех. 즉 여호와 하나님을 잊어버린 상태에서 모든 일에 하나님을 찾는 상태로 바뀌어집니다. То есть, когда человек находится в состоянии отделенном от Бога, Бог делает так, чтобы человек во всем искал Бога, помышлял о Боге. 사단의 나라에서 아들의 나라로 호적이 변경이 됩니다. И тогда человек из царства сатаны переходит в царство сына. 욥기서 33장 30절 말씀 보도록 하겠습니다. Иов 33:30. 욥기서 33장 30절 Иов 33:30. 같이 읽겠습니다. Вместе прочитаем. 그들의 영혼을 Отпусти душу его от могилы, просветить его светом живых. 이니라. 저 구덩이에서 있던 우리를 이끌어내시고 생명의 빛을 비추어서 생명의 축복을 주신다는 것입니다. Чтобы отвести душу от могилы и просветить его светом живых. 저 사망 속에 있는 우리를 생명의 빛으로 비추어서 생명의 축복을 가진 자로 재창조하신다는 것입니다. Бог творит действие нового сотворения для того, чтобы от смерти перенести нас в жизнь. 그래서 마태복음 5장 14절 그래서 이 세상 속에 사단에게 잡혀있는 세상 속에 하나님을 알지 못하는 세상 속에 그리스도의 빛을 비춰나가는 세상의 빛으로 재창조됩니다. От Матфея 5:14 говорится, что когда мы находились в состоянии, когда неверующих людей, когда они знали Бога, тогда Бог начинает светить светом. Матфея 5:14. 남아있는 부분이 조금 있는데 그것은 좀 쉬었다가 나머지 부분 정리하도록 하겠습니다. Еще немного осталось. Вот после перемены продолжим. Сейчас будет 40분까지 перемена. 하겠습니다. До 40 минут будет перемена. В
40 минут продолжим. 아홉 가지 세팅 중에서 첫 번째 세 가지가 삼생명이라겠습니다. 두 번째 세 가지가 3초월. Сейчас говорим про 9 установок. Первые 3 – это 3 жизни, вторые 3 – это 3 превосходства. 보좌의 축복이 시공간을 초월한 역사에 서서 2, 3초를 살리는 비상응답을 누리게 된다. 즉 순례자의 축복을 갖게 되는 것이 두 번째 3초입니다. Второе – это 3 превосходства, это пилигрим. 세 번째는 아홉 가지 세팅 중에서 세 번째는 전무후무입니다. И третье – это ответов, которых не было и не будет. 3 небывалых и неповторимых ответа. 나의 24, 교회의 24, 현장 24 속에 있으면 전무후무한 응답을 받게 돼요. Когда мы будем держаться за мои 24 часа, за 24 часа церкви и 24 часа места действия, тогда будем получать небывалые, неповторимые ответы. 그래서 내 능력과 관계없이 정복자의 삶을 살게 됩니다. И вне зависимости от своей силы, тогда мы будем жить как завоеватели. 나의 24는 하나님 자녀라는 사실을 인정하고 믿고 선포하고 고백하는 것입니다. Мои 24 часа – это провозглашение, исповедание и принятие того факта, что мы являемся Божьими чадами. 마태복음 16장 16절 19절 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다라는 이 믿음의 고백은 사단에게 나는 이미 승리했다는 것을 선포하는 것입니다. Матфея 16, 16, 19 «Ты Христос, Сын Бога Живого». Когда мы провозглашаем это исповедание, это означает, что мы верим в то, что уже победили сатану. 그래서 하나님 자녀를 선포하고 인정하고 고백하는 것이 아까도 얘기했습니다. И поэтому мы должны принимать тот факт, что мы являемся Божьими чадами, провозглашать и исповедовать. 모든 문제 끝내신 그리스도가 지금 현재 나의 그리스도시요 나의 주인이요 나의 구원자라는 사실을 인정하고 믿고 고백하고 선포하는 것입니다. Христос уже положил конец всем проблемам. Христос – это мой Христос, мой Спаситель, мой Хозяин. Поэтому мы должны каждый день принимать это, верить в это и исповедовать это. 예수가 있을 때 사단에게 승리하게 됩니다. Христос победил сатану. 그리고 모든 상황 속에서 의도 임마누엘 원예수를 누리게 돼요. Во всех обстоятельствах мы поэтому можем наслаждаться благословением Эммануила и единства. 이것이 나의 24입니다. Это мои 24 часа. 교회의 24는 무엇이냐? Что такое церковь 24 часа? 사단의 두려움의 대상이 아니라 사단의 두려움의 대상이 교회라는 것입니다. Церковь – это объект страха сатаны. 교회란 무엇입니까? 하나님의 что такое церковь? Это место, на котором Бог пребывает вместе. 하나님이 함께하니까 당연히 사단이 두려워하는 존재가 되는 것입니다. Так как Бог пребывает вместе с церковью, то это естественно, что церковь становится объектом страха сатаны. 왜 예배에 성공해야 되느냐? Почему мы должны быть успешными на богослужении? 복음이 각인되기 위해서입니다. Для того, чтобы запечатлеть благую весть. 예배 드리고 난 다음에 말씀 묵상을 왜 해야 되느냐? После богослужения, почему мы должны размышлять над Словом? 그리스도 안에서 말씀이
뿌리내도록 하기 위해서입니다. для того, чтобы укорениться в Слове Христа. 이렇게 될 때 기도가 되어지고 기도응답의 증거를 갖게 됩니다. А когда у нас будет это получаться, тогда будет получаться молитва, и тогда мы будем свидетельствовать об ответах на молитвы. 이 흐름 속에 있는 게 교회예요. А церковь должна находиться в таком течении. 예배드리죠. 하나님의 말씀을 묵상하죠. 그것까지 기도하죠. 그러니까 당연히 사단은 두려워할 수밖에 없습니다. Когда мы будем преподносить богослужение, когда мы будем размышлять над Божьим Словом, когда мы будем молиться, то это естественно, что сатана будет бояться нас. 그래서 예배와 묵상과 기도 속에 있게 되면 복음이 각인되고 말씀이 뿌리내리고 기도가 체질됩니다. Поэтому, когда мы будем пребывать в богослужении, в размышлении, в молитве, тогда благая весть запечатлеется, слово укоренится, а молитва станет нашей сущностью. 이렇게 될 때 누가복음 10장 19절 원수의 능력을 제할 권능을 네게 주셨음이라는 권능을 확신하게 됩니다. А когда это у нас будет получаться, тогда, как говорится в Евангелии от Луки 10:19, что даю вам власть наступать на змей и скорпионов, у нас появится уверенность в победе. 내게 있는 성령의 권능, 그리스도의 권능이 확신되면 불신앙과 결별하기 시작합니다. Появится уверенность в силе Бога, и тогда мы расстанемся со всем своим неверием. 로마서 16, 19절에 20절처럼 사단이 굴복하게 돼요. К Римлянам 16, 19, 20, тогда сатана перед нами преклонит свои колени. 사단이 굴복하니까 사단과 결별하게 됩니다. А когда сатана преклонит перед нами колени, тогда мы расстанемся с сатаной. 마태복음 12장 29절처럼 강한 자를 결박하게 돼요. Матфея 12, 29, тогда сильный будет связан. 그래서 미혹하는 자의 미혹과 결별하게 됩니다. И тогда мы расстанемся с тем, который обольщает нас, искушает нас. 그래서 불신앙과 사단과 미혹과 결별된 상태에 있으니까 사단은 두려워할 수밖에 없는 것입니다. И потому что мы расстанемся с неверием, расстанемся с сатаной, поэтому это естественно, что церковь становится объектом страха сатаны. 이것이 교회의 모습이고 교회의 축복입니다. А это есть образ и благословение церкви. 구원받은 내가 교회입니다. Тот человек, который получил спасение, является церковью. 그래서 내가 예배와 묵상과 기도 속에 있게 되면 사단은 나를 두려워하게 됩니다. И поэтому, когда я пребуду в богослужении, в размышлении, в молитве, тогда я стану объектом страха сатаны. 사단이 내 앞에 무릎 꿇게 됩니다. Тогда сатана передо мной преклонит свои колени. 그래서 현장 속에서 영적 싸움의 승리자가 됩니다. И тогда мы будем победителями на местах действия в духовной борьбе. 이것이 현장 24입니다. Это место действия 24 часа. 그래서 예배와 묵상과 기도 속에 있는 것이 하나님의 전신갑주를 입는 것입니다. А когда мы будем преподносить богослужение, размышлять над словом, молиться, мы будем облекаться в Божье всеоружие. 하나님의 전신갑주를 입게 되면 하늘에 있는 악의 영들과 싸워서 승리하는 자리에 있게 됩니다. А когда мы облечемся в Божье всеоружие, будем вести духовную борьбу, тогда непременно победим. 그래서 베드로전서 5장 7절에서 8절 말씀처럼 염려를 염려로 보는 것이 아니라 그 염려 속에 하나님의 응답과 축복을 보고 누리게 돼요. 1 Петра 5, 7, 8. Тогда мы уже не будем находиться в каких-то заботах, но во всех заботах будем находить Божьи ответы и благословения. 그래서 영접하는 순간 3생명, 3초월, 3전무 후모가 나의 것이 되는 것입니다. Поэтому в момент принятия 3 жизни, 3 превосходства, 3 небывалых и неповторимых ответа входят в мою жизнь. 영접한 자에게 영접의 축복만 주시는 것이 아니라 하나님께서는 사명도 주십니다.
Поэтому в момент принятия Бог не только благословение дает, но и призвание. 요한복음 1장 13절을 한번 찾아서 읽어보도록 하겠습니다. Прочитаем вместе Евангелие от Иоанна 1:13. От Иоанна 1:13 прочитаем. «Которые не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились». 하나님께로 난 자기 때문에 사람의 뜻으로 살아가는 것이 아니라 하나님의 뜻대로 살아가야 되는 거예요. Мы родились от Бога, поэтому мы не должны жить по воле человека, но должны жить по Божьей воле. 하나님께로부터 난 자기 때문에 보좌의 응답을 삶 속에서 누리라는 것입니다. Так как мы рождены от Бога, поэтому мы должны наслаждаться ответами престола в своей жизни. 보좌의 응답을 누리기 위해서는 다시 얘기하지만 강단 예배에 성공해야 돼요. Еще раз повторяю, для того, чтобы наслаждаться ответами с престола, мы должны иметь успех на богослужении в слове с кафедры. 그래서 오직 그리스도로 인생의 답을 내고 그리스도의 말씀으로 삶의 결론을 내려야 됩니다. И поэтому мы должны получить ответ только Христос и жить, придя к заключению только Божье Слово. 이 보좌의 응답을 가지고 삼치대를 살려야 될 사명이 나와 여러분에게 있습니다. С ответом престола мы должны спасти 3 эпохи. В этом заключается наше с вами призвание. 세 가지 뜰을 이루어 나갈 수 있는 컨텐츠가 여러분들 자신이 돼야 돼요. Поэтому содержание, контент 3 дворов должны быть у вас. 응답이든 축복이든 고난이든 어려움이든 전부 다 인생을 바꾸는 전환점으로 삼으셔야 돼요. Что ответы, что благословения, что страдания, что проблемы, мы должны все это превратить в поворотный момент. 모든 사건을 전도의 기회로 삼으면 됩니다. Все события мы должны превратить в шанс для проповедования. 그래서 영접의 의미와 실제에 대한 부분을 마무리하면서 이제 다락방에 대한 부분을 간단하게 먼저 보고 다락방에 대한 실질적인 내용은 내일 보도록 하겠습니다. Завтра мы будем говорить о том, что мы должны применить в горнице. 다락방 메시지는 4계층의 사람에게 영향을 주게 돼 있어요. Послание о горнице оказывает влияние на 4 типа людей. 똑같은 메시지인데 불신자가 들을 때는 구원의 메시지가 됩니다. Передается одинаковое послание, но для неверующих это послание для спасения. 새신자에게는 양육의 말씀이 돼요. Для новообращенных это послание для воспитания. 기존 신자에게는 복음의 뿌리를 내려야 되겠다는 은혜의 말씀이 됩니다. А для существующих верующих это послание является словом благодати, потому что им надо укорениться в благой вести. 사명자에게는 지난날의 삶과 관계없이 이제 새롭게 새로운 삶을 어떻게 살아야 되는가에 대한 방향이 잡히게 돼요. А для призванных это послание помогает взяться за направление, чтобы увидеть, как жить. 그래서 정상적인 다락방은 불신자도 있고 새신자도 있고 기존 신자도 있고 사명자도 있는 게 정상적인 다락방입니다. Поэтому нормальная горница это тогда, когда в этой горнице присутствуют и неверующие, и новообращенные, и существующие верующие, и призванные. 그래서 이 다락방은 말씀 공부인데 결국 이 말씀 공부를 통하여서 예수 생명과 예수 능력을 확인하는 거예요. В горнице изучают Божье Слово, но через это воспитание помогают утвердиться в силе и в жизни Иисуса.
이 말씀 공부를 통해서 전도운동과 영접운동이 일어나는 것이 다락방입니다. И в горнице через изучение Библии начинается движение слова, движение жизни. 이 다락방 속에서 나의 정체성이 회복이 될 것입니다. В горнице восстанавливается идентичность. 하나님 자녀된 신분과 권세가 내게 있으며 나를 통하여서 하나님은 영혼구원하기를 원하신다는 사명이 회복되는 것입니다. Восстанавливается призвание для того, чтобы через меня люди утверждались в своем статусе и власти Божьего чада. 기도응답을 확인하고 삶의 이유와 목표가 정확하게 전도와 선교의 방향을 맞추게 되는 치유가 일어납니다. И также в горнице помогают получать ответы на молитвы, идти в направлении проповедования миссионерства и также получить исцеление жизни. 이 다락방은 마가다락방, 초대교회 사도행전 1장에 있었던 마가다락방에서 일어난 것이 다락방 전도운동의 모태입니다. Деяние 1 глава – это то, что произошло в горнице Марка в ранней церкви. А вот это есть модель. 그래서 이 다락방에서 주로 증거하는 말씀의 내용은 무엇이냐? 사도행전 1장 1절입니다. Поэтому в горнице какое слово в основном передается? Это Деяние 1.1. 오직 그리스도. Только Христос. 사도행전 1장 3절입니다. Деяние 1.3. 오직 하나님 나라. Только Божье Царство. 사도행전 1장 8절 오직 성령 충만. Деяние 1.8. Только переполнение Святым Духом. 그래서 이 언약을 가지고 이 언약 속에서 하나님의 성취를 기다리며 기도로 들어가는 것이 다락방에서 다루는 내용이에요. Надо взяться за это и ожидать, когда Бог это исполнит. Это горница. 그래서 이 내용들을 가지고 이 언약을 가지고 사도행전 1장 14절 오로지 기도 속에 들어간 것입니다. Взялись за этот завет, взялись за это содержание. Деяние 1.14 пребывали в молитве и молениях. 지난 시간에 그리스도 안에서 말씀을 놓치면 사단한테 당한다고 했습니다. Вот до этого мы говорили о том, что люди, с которыми Христос пребывает, тоже поддаются влиянию сатаны. 그리스도 안에서 말씀을 잡으면 하나님의 역사가 일어나게 돼요. Но если мы будем держаться за Слово во Христе, тогда непременно произойдет Божье действие. 그리스도의 권능이 나타납니다. И тогда сила Христа проявится. 그래서 초대교회 제자들 120문도가 부활하신 예수님이 40일 동안 하나님 나라의 일을 말씀하시고 나서 그 이후에 뭐라고 당부하셨느냐? 예루살렘 떠나지 말고 아버지의 약속하신 것을 기다리라. 너희는 После того, 몇 날이 못되어 성령으로 세례를 받으리라. как Иисус учил учеников ранней церкви на горе Илион на протяжении 40 дней, Он сказал, что не отлучайтесь из Иерусалима, но ждите обещанного от Бога Отца и будете крещены Святым Духом. 예수님의 십자가 못 박혀 피 흘리시고 죽으실 때 제자들은 그 현장 속에 거의 없었어요. Когда вот Иисус был распят, проливал кровь, на этом месте действия учеников не было. 부활하심을 보고 확인하고서도 이전 체질로 돌아갔던 제자들입니다. Они увидели это, но все равно вернулись на свои места действия. 그리스도와 함께 하는데 실질적으로 그리스도 예수님의 말씀은 마음판에 새기지 않았다는 거예요.
Это что означает? Что они были вместе со Христом, но на самом деле они не запечатлели Слово Христа в своих сердцах. 이 제자들이 부활하시고 승천하시기 전에 하신 마지막 말씀은 마음판에 담은 거예요. И потом, когда Господь воскрес, возносился на небеса, Он тоже сказал Слово. И это последнее Слово ученики запечатлели в своих сердцах. 예수님의 말씀을 살아있는 말씀으로 잡은 것입니다. И взялись за Слово Иисуса, как за живое Слово. 성취될 말씀으로 잡은 거예요. Это означает, что они взялись за живое Слово. 그래서 이 제자들과 120 문도가 마가의 다락방에 모여서 오로지 기도에 힘쓴 것입니다. И потом они собрались в горнице Марка и молились. 즉, 이 제자들과 120 문도 그리스도를 만났는데 하나님의 말씀을 실질적으로 잡고 그 말씀이 성취된 데는 믿음을 가지고 있을 때 하나 되어서 기도 속에 들어간 거예요. А когда ученики взялись за Слово, когда это Слово стало живым в них, они начали молиться, и они начали видеть исполнение. 예수님이 주신 말씀을 사실적으로 믿고 기도 속에 들어가니까 말씀 그대로 이루어진 것입니다. Поверили в Слово, начали молиться, и Слово исполнилось. 그것이 마가다락방이에요. Это горница Марка. 말씀 잡고 오로지 기도 속에 들어가니까 사도행전 2장 1절에 6절처럼 그 무엇으로도 막을 수 없는 성령 충만의 역사가 일어났습니다. Взяли за Слово, молились, и в Деяниях во 2 главе говорится, что произошло действие Святого Духа, которое никто не мог остановить. 사도행전 2장 9절에 11절 하나님이 15개 나라에서 이 복음의 말씀을 받을 자들을 보내십니다. 2, 9, 11 Деяния говорится о том, что Бог отправил людей, которые должны были услышать это Слово. 하나님이 전도의 문과 선교의 문을 열어주시고 기도하게 하신 거예요. Таким образом, открылись двери проповедования. 이들이 언약 가지고 기도함으로써 전도의 문과 선교의 문이 열린 것이 아니라 하나님의 언약을 가지고 기도하는 그것을 미리 아시고 문을 미리 준비해 놓으신 것입니다. Это не значит, что просто так открылись двери проповедования миссионерства. Но когда они взялись за Слово и молились, они верили, что Бог заранее все приготовил. 여러분들이 정말 전도와 선교를 마음에 담고 영혼 구원을 마음에 담은 것을 실질적으로 여러분들 마음에 담으면 하나님은 준비해 놓은 문을 열어주십니다. А поэтому, когда вы вложите в свое сердце проповедование миссионерства, когда вложите в свое сердце человеческие души, тогда Бог непременно откроет двери проповедования, которые Он приготовил. 그러면서 사도행전 2장 14에서 21절을 통하여서 베드로를 통해 정확한 그리스도의 복음의 말씀을 전하게 됩니다. Деяния 2, 14-21 через Петра было передано точное Божье Слово. 그 말씀을 통하여서 그 복음을 듣고 3천 제자가 일어납니다. 사도행전 2장 41절. И все, кто после этого услышал благую весть через это слово, тогда говорится, что поднялось 3000 учеников. 이들이 사도의 가르침을 받아 떡을 떼며 교제하며 집에 있으나 교회에 있으나 오로지 기도하기를 힘쓰고 예수가 그리스도인 사실을 전파하는 삶을 살게 된 것입니다. И они начали пребывать в учении апостолов, в преломлении хлеба, в общении, в молитвах, и, находясь в доме или в храме, не переставали учить о Иисусе Христе. 그래서 여러분들이 다락방을 하셔야 돼요. А поэтому вы тоже должны начать вести горницу. 다락방을 하기 위해서는 여러분들이 구원의 길을 내 것으로 만들어야 됩니다. А для этого путь спасения надо сделать своим. 십자가 브릿지를 내 것으로 만들어야 돼요. Крест надо сделать своим.
그것 가지고 현장 속에 선포해야 됩니다. И это надо провозглашать на местах действия. 그 선포된 구원의 길을 듣고 반응하는 자, 영접하는 자, 그 자들 가지고 다락방을 하시기 바랍니다. И я желаю, чтобы с теми, кто услышал эту благую весть, кто принял, вы начали вести горницу. 다락방은 말씀 운동의 장이에요. А горница – это место, где ведется движение слова. 그리고 동시에 전도 운동이 일어나는 장입니다. И одновременно это также является местом, где ведется движение проповедования. 그 다락방에서 영접 운동이 일어나고 치유 운동이 일어납니다. В горнице начинается движение принятия и движение исцеления. 기도 응답의 운동이며 신분과 권세가 회복되는 운동이고 현장의 흑암이 결박되는 운동입니다. Это движение ответов на молитву, это движение за статус и власть Божьего чада, и также движение сокрушения тьмы. 아까 바울이 성도들에게 전도의 문을 열어달라, 담대히 복음의 비밀을 전하게 달라고 기도 요청하는 것처럼 여러분들이 다락방을 놓고 기도하시기 바랍니다. Павел молился за то, чтобы Бог открыл двери проповедования, чтобы он мог с дерзновением провозглашать благую весть. Поэтому я желаю, чтобы таким же образом вы молились за то, чтобы открылась горница. 말씀을 통하여서 양육하는 것으로 끝나는 것이 아니라 이 다락방을 통해서 전도 운동이 일어나고 생명 운동이 일어나고 영접 운동이 일어나고 기도 응답의 운동이 일어날 수 있도록 놓고 기도하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы не останавливались только на том, что вы передадите слово, приведете человека к принятию. Я желаю, чтобы через это все началось движение проповедования, движение жизни, движение принятия. 아까도 얘기했지만 정상적인 다락방은 여러분들을 통해서 구원받은 자, 새신자예요. 그 새신자를 통해서 주변에 불신자들이 연결돼서 오게 되고 또 기존 신자가 연결돼서 오게 됩니다. 그 속에서 사명자가 또 세워지게 돼요. До этого уже я говорил, что такое нормальная горница. Это тогда, когда через человека, который получил спасение через вас, начинается действие распространения благой вести. И тогда через этих спасенных благая весть распространяется на новообращенных или на окружение его, или на существующих верующих. 그래서 이를 위해서 하나님은 여러분들을 택하시고 세우시는 것입니다. Именно для этого Бог избрал вас и призвал. 마태복음 28장 16절 20절 말씀 한번 읽어보도록 하겠습니다. Прочитаем Матфея 28, 16, 20. Матфея 28, 16, 20. 자, 같이 한번 Один 읽겠습니다. из учеников пошли в Галилею на гору, куда повелел им Иисус, и, увидев его, поклонились ему, а иные усомнились. И, приблизившись, Иисус сказал им: «Дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам. И се я с вами во все дни до скончания века». Аминь. 자, 너희는 가서 모든 민족을 제자로 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 베풀고 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라. Вы 이것이 идите, 다락방 전도운동입니다. Вы идите, научите, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам. Это и есть движение проповедования горницы. 여러분들이 여러분들 삶의 현장 속에 하나님이 구원받을 자 준비해 놓으셨고 그 안에 준비된 자를
복음의 구원의 길을 전하여 제자로 삼으라는 거예요. Среди всех людей, с которыми вы встречаетесь на местах действия, есть люди, которые приготовлены ко спасению, и поэтому передавайте им благую весть, чтобы передавайте им путь спасения, чтобы они стали учениками. 그들을 통해서 영적 운동이 일어나고 그들을 통해서 말씀으로 양육해서 그들을 제자로 세우는 축복서에 있으라는 것입니다. Чтобы через них началось движение принятия, чтобы они прошли воспитание в слове, чтобы поднялись ученики. 그래서 다락방을 하기 위해서는 여러분들이 말씀 사역자, 즉 유모가 돼야 돼요. А для того, чтобы у вас получалась горница, вы должны стать служителями слова, то есть вы должны стать нянечками. 어린아이에게 젖을 먹이는 유모. То есть это мамы, нянечки, кормилицы, которые кормят молоком маленьких детей. 먹여야 될 젖은 말씀. А грудное молоко – это Божье Слово. 그리고 어린아이에게 젖을 먹일 수 있는 장소. А также нужно место, где вы сможете питать грудным молоком маленьких детей. 이 세 가지 요소를 여러분들이 가지고 있다는 것입니다. Нужно обязательно иметь эти 3 пункта. 그래서 다락방을 통하여서 내가 하는 다락방을 통하여서 아까도 얘기했습니다. 말씀운동, 전도운동, 영접운동, 치유운동, 기도응답운동, 영적 승리운동이 일어날 수 있도록 놓고 기도하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы молились за то, чтобы на вашем месте, через горницу, которую вы проводите, началось движение проповедования, движение слова, движение молитвы, движение принятия, движение исцеления. 다락방의 목적은 결국 전도와 선교입니다. Конечная цель горницы – это проповедование и миссионерство. 그래서 전도가 되어지는 다락방, 제자가 세워지는 다락방. 그래서 이들을 통해서 셋들 성전 운동을 할 수 있는 다락방, 그런 다락방이 일어날 수 있도록 놓고 계속 기도하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы молились за то, чтобы в горнице, которую вы проводите, получалось проповедование, чтобы утверждались ученики, чтобы были установлены 3 двора, чтобы началось движение. 다음 시간에 다락방 성공 조건부터 보도록 하겠습니다. А в следующей лекции будем говорить об условиях для успеха в горнице. 5시에 끝내야 되는데 좀 일찍 끝났습니다. Мы немного раньше сегодня закончили. 기도합니다. Помолимся. 하나님 아버지 감사드립니다. Бог Отец, благодарим Тебя. 다락방을 통하여서 생명운동이 일어나게 하옵소서. Сделай так, чтобы через горницу началось движение жизни, 전도운동이 일어나게 하옵소서. чтобы началось движение проповедования, 제자운동이 일어나게 하여 주옵소서. чтобы началось движение учеников. 영적 싸움에 승리하며 새틀 시스템을 세워나갈 성전운동이 일어나게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы у нас получалась духовная победа, чтобы мы могли поставить 3 двора, чтобы началось движение храма. 이 언약과 기도와 성취 속에 있는 중앙아시아 연합신학교가 되게 하시고 신학생들 되게 하여 주옵소서. Ты благослови Центральноазиатскую духовную семинарию, благослови учеников, чтобы пребывали в завете, в молитве, в исполнении Божьего Слова. 감사드리옵고 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. С благодарностью молились именем Господа Иисуса Христа. 예, 수고하셨습니다. 내일 뵙도록 해요. Всем спасибо, до завтра.